Всем привет, дорогие друзья. Это наш первый влог из Абудави. Добро пожаловать на наш канал Na'Vi из GO. Сразу подпишитесь, чтобы не пропустить наши влоги с Blast World Final. Последний турнир в 2022 году. Рождественское настроение царит в абу несмотря на то, что это мусульманская страна, вы видите елочку, рождественские песни. И сегодня у нас игра против Виталити. Однако мы уже прошли через медиа день. Мы вам его покажем. Я еще раз с вами там поздороваюсь. К сожалению, не получилось пообщаться с ребятами, потому что мы снимали прям много контента для наших будущих проектов, которые вы увидите также и на ютубе, и на стриме. Поэтому не пропустите. В общем, давайте сначала мы вам покажем, как мы провели медиа день, а потом мы приступим к игре против Виталити. Поехали. на канале Навика изго возвращаются сегодня у нас медиа день мы прилетели в Абу Даби на Blast World Final и я покажу вам традиционно как мы его проведем и что будет происходить с ребятами погнали Нас привезли на набережную, прямо, вы видите, возле меня скульптуру выходящего из воды водолаза. Здесь нам снимают что-то, что называется hero shots, то есть это такие красивые кадры, которые будут трансляцию и будут показаны перед нашим матчем. А пока что классический медиа день на фоне вы слышите звуки трассы Формулы-1, обычный день в Абу-Даби. А мы идем дальше.

Мы ехали на эти хат арену, уже матчи начинаются прямо э, на стадионе. Это круто. Конечно, без зрителей, конечно, за кулисами, но тем не менее уже некая атмосфера будет чувствоваться. Это лучше, чем в отеле. Э, прямо сейчас мы стоим на улице. Кстати, погода в Удаби очень комфортная. Я ждала, что будет намного жарче. Тут даже чувствуется приятный ветерок. Э, поэтому супер комфортно стоим, ждем. Нам сейчас еще сделают э, вечерние кадры на фоне арены. Э, собственно, непосредственно пласт. Давайте подойдем, посмотрим, чем ребята занимаются. Так, секундочку. Там что-то Блейд ходит, ждет. Уже в No, I mean, are higher than us? Just curious if we are the first or the second. I think the second. I да. Да, вы Yeah, okay. Uh, yes, you get to choose team, A, team, B. team uh, B? We remove vertigo. And then your side choice? City, city side. Uh, Backpack. We pick, we'll pick uh, Nuke. Nuk. The yeah. one that we've been playing a lot lately. Huh? yeah. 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 Um. We we'll remove Anubis. My Mirage. Где-то <связывание> известно, это Инферно, Нюк и Мираж Десайдером. Ребята, давайте тогда сейчас проясним, как кто будет играть. Не знаю, это <связывание> Андрей, кто будет играть на первой карте? Андрей. Монетку Прямо сейчас есть монетка? Можем на Юзефа На сыграет, наверное, Андрей. Ага. Думаешь? Он нам, нам тренировался, в принципе, поэтому. <связывание> ты ты готов, <связывание> думаешь? Нет. <связывание> Ну все тоді готовий. Ну я я можу замінити. Ну, well, ізі. Якщо Андрій не готовий. Орайт, right, на на, ню, на нюці вітя ти. На, на буду ню нюкать. Нюкать, right. А що буде на міражі в нас? Міражі Андрій. Якщо доживемо. Андрій, якщо доживемо. І якщо вони доживуть, це буде Андрій. Хвилюєтесь? Це такий ні. наш перший турнір на шість людей. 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 Не перший людей. людей. Не перший, ні. Ще буде такий, але в онлайні. В онлайні, так. Але ну так, лан, лан, перший, так, це... це буде цікаво. Та чого хвилюватися, все нормально, це Counter-Strike. Та ти явно ти не хвилюєшся, а ти хвилюєшся, Андрій? Ні. Зараз ні. Я Зараз це відчуваю. Ну, це ну, все. Все дуже круто. То. Ладно, добре, добре, йдемо. А ще Віталіті, Віталіті. що Віталіці? Віталіті, що скажете про Віталіці? Як суперник? Ну, це найскладніший суперник, я, я вважаю, вам попався пипав. у першому турі. У першому турі, так? Мені здається, ні? ні Як знає. ти думаєш? Ну давай твою думку послухаймо. Я думаю, ні. Це не найскладніший, який міг бути. А хто найскладніше? А... Фейс, напевно. Ви могли побачитись на фейс? Ні. Я не знаю. Ну, Мені все грають взагалі. Та да всі однакові. А, Це ж до нікого немає тут особливого, всі такі самі. <ріць> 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 Ти дуже вже втомився під кінець року, я дивлюсь, так? <ріць> ну, звичайно, всі втомлюються. Треба відпочити, потім поїхати додому, половити ракети трохи і нормально. Ой боже, так, Сейм, як говориться. Як то кажуть? Герои, знаешь, задроты. Давай, давай, Они давай, берут давай, просто инвиз, качаешь, на первом идешь и резать этих рабочих давай. у типов. Ну я бы давал дальше. Да. Да. Мы друзья с друзьями по сети так. Может дать нахужа на такая. Я еще играл... Горена это позже была. Я играл Battle.net. Не, Нет, Battle.net это как раз, ну, может быть, я не помню, что Battle.net это уже Dota 1. Dota 1 уже было. Это IC Cup, да, Battle.net IC Cup Не, не, не. Потом IC Cup начал. Именно Battle.net, короче, там прям левелы, прикинь, были. Ты заходишь в Warcraft, третий... Не, нет, ты играешь там по развитию. Это именно по развитию. Да, заходишь в Warcraft, там Battle.net, нажимаешь кнопку, там еще такие хоп, хоп, выдвигается тем. Я вот и кап, Я IC Cup играл. Так, Resolution же начинал с команды Cup, знаете, Mac Mm -hmm. У них никого назывался IC Cup, ah. раньше тебе типа, по тема была ну well, да yeah. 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 зачем мне план я все знаю Ты его все нет все не снимайте меня я доту смотрю ah? Страты, Страты на страдаю на страдаю на страдаю чувствуется Глеба слова. Так, а вот он, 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 кажется, не в оптимальном, идеально. Повторяю, пан. Здравствуй, Валера. Где? Как дела? Хорошо. Третий раз тебя спрашиваю. У меня украли очки. С 100 долларов. Хорошо, <сёк> расскажи мне, а, расскажи мне, как тебе Эмират? Это первый раз здесь. Там нормально? Да нормально. Что значит, нормально? Мы в эти арене Ты летел сюда бизнес-классом. Расскажи, Скажи, как тебе? Что там, Спасибо. что там необычного? Я летела Этихадом экономом, мне, кстати, очень понравилось. А что же там в бизнесе с тобой делали? В чем кормили? Кормили? Бифом. Бифом? Я смотрю, Говядина. ты уже перешел на английский активно. Да, дали говядину. И все, в принципе. Uh -huh. вот, в целом было удобно. Хороший был перелет. Посмотрел я, досмотрел, точнее, сериал новый. Wednesday. Wednesday. Да. Мне понравился. Uh -huh. Видел мем с oh. Зайву симплом Wednesday да, да, у, нас да, телег... да. у нас в телеграм-канале. Я в Твиттере видел. И в Твиттере, да. да. Я смеялась, да? Хорошо, ладно. Как вам э, первый лан на новом патче, Илья? Как прошел буткемп? Готовы ли вы и что скажешь о, о последних изменениях в Counter-Strike? Все круто. Все круто. Да, да? потренились в Барсе. Поиграли праки, поиграли в новой карте. Да и как э, тебе ощущение от нубиса? Ну много будет перерабатывать его, будет закрывать его да. до неба с гранатами, потому что это нереально можно с любой точки кинуть в любую гранату. Uh -huh. Ну еще какие-то изменения будут, текстуры там баганые, Ну короче, ну карта прикольная, ну очевидно хуже, чем Даст, потому что Даст я любил. Любил, ну да, Рип. А, скажи мне, ты смотрел сегодня первый матч Лигве против Outsider сыграли, как раз там был Анубис. Да. Ну, смотрел? Ну, не полностью, но смотрел какие-то вещи. И как тебе первый такой э, тир один Анубес, так скажем? Ну, насчет меты, как бы мы такую и понимали, что будет так команда играть. Много <свят> интересных гранат было, которые, очевидно, я потом заберу. <свят> <свят> ну, в общем, интересный матч. Я больше заберу. Конечно. <свят> Понятно, хорошо. Сегодня у нас Виталий Инферно, Нюк, Мираж. Да. Так, таким вышло ответа. На первой карте с вами будет играть Андрей. Да, верно. Готов боец? Думаю, Конечно. Андрей готов. Да? Но ну, он тут уверенность измечает, слушай. Надеюсь. Заряжает. Как Валера? Не, ну, никакой. Нет. Я имела в виду, что Валера уже опытный человек. Опытный игрок. Ему не нужно уже быть уверенным. Это как бы факт. Мейджор Вино Винер, если получится. Это ты о каком? прошлом или позапрошлом? Когда ты выиграл мажор? Я прям Тверпну. Сначала, а потом пора дать фуда. Давайте не будем говорить о плохом, а лучше сделаем. Плохое. Здравствуйте. Здравствуйте. Давно ами. не виделись, давно не виделись. Вы скучали Хочется. по мне? Очень. Я скучаю каждый год. В Копенгагене меня не было, было и, понимаешь, и Мы сидели, так... скучали каждый и день. Чувствовали, что не идет. И вот и не пошло, видишь. Да, и очевидно. Хорошо, сегодня новый день, новый турнир. Мои новые привлечения. Очень нравится всем тут, да? Да. Покатались ребята на аттракционах. Кстати, это, на мой взгляд, небезопасно перед турниром. Да, Что вы скажете спортивный я... с Я. Ты видела фотографию. Очень колоритная. Я поехала на стену. Я не оценил. Я думаю, это моя последняя поездка. На горках была. А, это было прицельно. На турнире. Ладно, расскажи, как прошел буткэмп с точки зрения начальства. Ты доволен результатом? Где проходил этот буткемп? В каком формате? Мы были в Барселоне, в новая фасилити. Мы первый раз. Ну, в новый буткэмп. Там прикольное место, как бы. Походу там порт, какое-то место было, там был ринг, тренажерные залы, мы, конечно, ничего не использовали. Привет, Валерчик. А, и там очень классное место, город очень хороший, Это а, атмосфера была очень классная, мы водили в красный Андрея, под кемп, я считаю, хорошо прошел, конечно, были свои проблемы, немного времени, чтобы все наиграть. играть, но, в общем, мы неплохо подготовились готовились. Дай нам как инсайд. Ты Красиво, да? Капитан <существует> оценил. Капитана сегодня и проверим. Мы увидим Анубиса три. ребят. Надеюсь, на этом я так буду уверенно глаголить, как и ты. А это секрет. Хочешь, а секрет это 5? секрет. Да, на первом да. матче пока не будет. Денис, у нас будет Анубис на этом турнире? Я думаю, кто-то точно пикнул с Я не уверен в этом. Я бы не был так уверен. Не получается. Соня, ты у нас работаешь или Виталий Я хочу, чтобы люди получили контент, инсайт, чтобы на вас а Я думаю, вы что-то интересное увидите на этом турнире. Однозначно. По крайней мере, этот влог. Начнем с этого. Да. Ну хорошо, тогда мы ждем игру. Сзади меня вы видите причину моих проблем сегодня. А, на самом деле, 4 best of 3 у а в расписании на сегодняшний день. Это много, да, действительно. И так бывает, когда все матчи, как в случае с сегодняшними, а, очень долгие. Поэтому сейчас, где-то начало 11 мы приехали сюда часов 8, наверное, и все это время мы ждем нашу игру, потому что герои GOG никак не могут завершить свою. Что сказать? Ну, вы видели, ребята вроде неплохом настроении. Я думаю, что они, в принципе, у нас уже опытные. Ты выиграли? Не, еще выиграли. Вот, что они опытные воины, и они, в принципе, смогут сконцентри сконцентрироваться для своей игры. Ну, мы здесь, походу, надолго, друзья. Это, это точно. Надеюсь, оно того стоит. И, Там, и, они и делают три варианта. Дайте телефоны, я собираю телефоны. Я делаю они работу админа. Они могут из этого побежать, и, они могут взять и контакт. Я думал, и... что я тут 100%. сижу, блядь. <laughs> Опа. Да я поставлю вот так. на зарядке телефон, внизу. ты что, туда читай? Конечно. Членками, можно дистор, ждать туда хожу, там, бам. могут побежать I'm doing your job, look. Могут просто распикать под флешку <с и... Я знаю, я прочитался. Давайте начнем первую карту уверенно, правильно? Будем друг друга поддерживать, самое главное. И помните, что за диффенс очень важно. Это всегда коммуницировать на инферно. Потому что если мы на начинаем плохо, начинаем спускаться чуть-чуть по по атмосфере в команде и по темпу поэтому очень важно быть активными давайте it, been... давайте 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 жестенько. <счет> 0-0-0. Был ноль. Врывайся, Ля. Можем сыграть 3-7 сразу. Гоу дефолт. да. Устанивайте меня наверх. Парни, гранаты, скиньте дефолт. <просу> Продалили еще один Ну Я дал малюку свою.

Хорош, хоро, хоро. Бум. Да, под первый. Бум. бум. бум, бум, бум. бум. Стоп. И 90. Я ставлю. 90. 90. У меня 4 хп, я на тебя. Смотри, проходи. Сань. Я пытаюсь слышишь? Андрей, твоей стрельбе ты пик. Я выживаю, я выживаю. Я я выживаю. 90. Я... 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 Жить. Жить. А, да. там была. По моей пикните, по моей Давай, Сшибочек очень много было, поэтому надо сейчас собраться, сейчас наша карта. Видите они? А это мы можем лучше, потому что кто мы? РАДОСТНЫЕ МИЖДАТИ! Толстой шангал. Всё, затихьте, про меня не знали, про меня не по девятке. Давай

Я как будто два или три. same ones that told Да, да, да. rap за красным и секрет прошел. Не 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 Мы убили. второй. Хорош. Хорош. Молодец. Давай, Молодец. Давай. Есть это? Make sure my time as a waste. They know that I cannot face it. Funny, I'm done in this basis. Dadded them up with a list. She tried to tell me to pay that. Telling me happy belated. Got so much. I told my mom am fine. I told my girl that I'm stressed. But I'm going to make it on top. Who? You sure you Nice. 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 Nice Нет, там. Как что показывал, Андрей? Смог только не, я, я не знаю, я не уверен, я спрашиваю. Смотри, там даже и скорость смокает. Да. Короче, Послушай, я прихожу, послушай, я давай. скажу, я скажу, давай. с моей стороны. смог падает, ты говоришь, промазал, и чел уже на рапсе, понимаешь? То есть он вышел после моликов, просто вышел туда. Уже молики кончились, понимаешь? Он, ты он, ты он, не он потайм... залетел вовнутрь, но ну, я ну, смотрю, что плохо забаунсил с Нет, смог. Ну... Хоше промазали, Я Я промазали, що он вже на рапсе було. Я про Не забудьте Забудь, поки там був змог, ну що, в металіці 2-0? Якась ну сталася трагедія, я не знаю. Що скажеш? Як тобі взагалі такий перший перша гра у форматі «Six -Man Roster? Ростер? Що скажеш, як, як що відчував, коли дивився першу карту? Інферно? Ну я так половину дивився. <зв>. Нічого такого, як завжди, болював за хлопців. Просто ну, трохи переживаєш, але треба втамовувати емоції, щоб були сили на наступну карту. Тобто я сильно не хвилювався. Але програли ми по ділу дуже багато індивідуальних погана індивідуальна гра, скажімо так. Uh -huh. а, і нас переграли в по геймплану в те. Тобто вони просто робили все, чого ми не очікували в певний момент. І це вже. Командна помилка. Це ти вже про нюк. Так, ну відчували, що ми програємо по геймплану дуже сильно. Тобто вони так сильно підготувалися до вас на, на, саме на нюці. Тому що, тому що там в якийсь момент 13 раундів, так, було підряд. від а... ну, Можливо, вони так сильно підготувалися, або, а можливо, ми подивимося демку і там будуть якісь нереально дорогі речі, які ніхто не ну, так, В нашому виконанні. Ну таке, слухай, розкажи трошки про те, як цей процес увесь. Проходив, тобто Андрій зіграв. Потім тобі дуже швидко міняли комп. Ми це трошки засняли теж, так? Ну так, це якщо ви бачили Формулу 1, як роблять стоп, то так само тільки з комп'ютерами. Він себе переставлявся. Так, я ні, я там з боку налаштовувався, розігрувався, і потім мені просто принесли комп'ютер, що ніяких проблем немає. Трошки незручно, звичайно, незвично, але з цим проблем немає. Не було якогось дискомфорту, тому що хлопці вже зіграли. Одну карту, а ти тільки підключився і відчував чи чи відчував ти що тобі потрібен час? Ні, якщо чесно, нічого такого, нічого нормально було, Тільки вистачило часу розігратися. Ну добре, ну я не знаю, з цією ігрою все пішло не так. Дуже пізно зараз вже перша година ночі, Ого, вже перша година. Так, так, початок другої. То ми підемо щось, з'їмо і поїдемо додому. Дякую дуже. Дякую. Завтра ми граємо проти героїв. Віталій, Віталій ті герої. это це за... я взагалі не знаю. Так, тут все сильные команды, тут немає Добре. Да. чого yes, цей. Это... Так. так. <laughs> Добре. Тяжелая выдалась игра, мы Вы сами все видели, тяжелый конец года, Плюс такое время, ну, не знаю, я не буду, как обычно, придумывать какие-то аргументы или оправдания. Ребята все, в принципе, видят, сам прокомментировал, и поговорим еще завтра с ними. Завтра игра против героев. Наш еще один регулярный оппонент. Мы, по идее, прекрасно знаем, знаем как играют они, они прекрасно знают, играем. Мы посмотрим, сможем ли мы чем-то удивить друг друга в этот раз. Спасибо большое, что посмотрели этот влог. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк. about the software